Здравствуйте, дорогие друзья. Чант. Угу. С вами Елена Лобковская, регрессолог-психолог. Пишите свои сообщения. Сегодня я хочу поговорить с вами о регрессе. Ответить на ваши вопросы по регрессу. Пока вы подсоединяетесь, хочу поговорить о регрессу об отношениях между родителями и детьми. Как это все происходит? Здравствуйте. Здесь сегодня мы говорим о регрессе по картам Таро на следующей неделе. Что конкретно по. Регрессу между родителями, особенно если дети очень маленькие, ну, до 18 лет. Как я уже говорила, что до 18 лет э, э, я не беру, и, как правило, любой у, регрессолог вам скажет, что м, до этого периода в регресс лучше не ходить. Максимум это какие-то медитации небольшие, да, м, потому что это э, тяжело для психики детей, э, психика еще не сформирована. Соответственно, проработать детей от 0 до 18 лет может сам родитель. Это или мама, или папа, кто как хочет, по желанию, именно конкретно по регрессу. Проработать... Все что угодно, и болезни ребенка, и какие-то проблемы, страхи, фобии, это все прорабатывается через родителя, потому что все-таки до 18 лет это еще считается как бы ребенок, психика не сформирована. И самое главное здесь то, что родители очень влияют на детей до 18 лет, да, вот что такое 18 лет, это совершеннолетие. Смотрите, сегодня я отвечаю на вопросы по регрессу. У меня сегодня сеанс по регрессу. Все, все вот эти вопросики, которые у вас есть по Таро, и это как раз через недельку. И смотрите, по регрессу можно как раз и разобраться в чувствах. Да, что конкретно я чувствую к этому человеку, что человек ко мне чувствует. Это можно прямо в регрессе прочувствовать и увидеть. Угу. На следующей неделе в среду 18.00. Если хотите, задавайте вопросы по регрессу, если интересно. Итак, за детей родители могут проработать за ребенка в регрессе любые фобии, страхи, отношения. И это очень хорошо будет понятно, прочувствовано родителями. И еще раз говорю, что это может быть либо отец, либо мама даже если, например, ребенок очень маленький, да, до года, вы тоже можете ее проработать. В принципе, в регресс могут приходить и женщины. По регрессу, да. Ну, вот смотрите, по регрессу. Что чувствует Вячеслав к надежде? Здесь вот момент. Можно этот запрос, да, то есть сначала как происходит регресс, Сначала определяется запрос, что я хочу. Для этого предварительную консультацию я провожу где-то 15-20 минут. И вот здесь, да, что чувствует, как я смотрю, Вячеслав к Надежде: Здесь -то можно этот запрос оставить да, в сеанс и пройти его, но. Вы почувствуете, вы это увидите, а чтобы что, для чего, что я хочу для себя уяснить, почему я сама не чувствую, да, то есть не прислушиваясь к своим ощущениям, не доверяю своим чувствам, почему мне необходимо перепроверять через внешний мир, да. Потому что если вы очень круто, классно себе доверяете, вы однозначно знаете, что чувствует к вам любой человек. Почему? Потому что вы все пропускаете через себя, ну, прокачиваете себя, да. И здесь доверие, доверие, то есть насколько я себе доверяю, насколько я уверена в своих чувствах, тоже момент как я могу классно чувство доверия свое раскачать, чтобы чувствовать то, что чувствуют ко мне другие люди. То есть все пропускать через себя. Это очень классный навык, как раз хорошо он прорабатывается в регрессии. И, знаете, это как открытие чувствительности вашей души. Повышение ваших способностей, то есть шести чувств. Не только пяти чувств, это да, зрение, да, это то, что э, ясновидение, да, это фактически прокачка зрения на таком более таком высоком уровне. Э, э, ясночувствование, да, это то, что я чувствую в теле. Очень классный маркер тела. Я могу задать вопрос, э, например, о том, что чувствует ко мне. Вячеслав и тело вам сразу же ответит. Почему? Потому что тело связано на подсознательном уровне с душой. А душа ⁇ это подсознание. И в подсознательном уровне вы на подсознательном уровне знаете все. И что вы к нему чувствуете, и что он к вам чувствует. И любой другой человек, что к вам чувствует, или вы к другому человеку чувствуете, это тоже на подсознательном уровне тело вам сделает подсказку. То есть вы почувствуете либо такую вот такое ощущение расслабленности, либо ощущение мурашек, либо ощущение теплоты, например, внизу живота, да, это что он желание какое-то чувствует к вам определенное, да, сексуальное, например, да, либо более высокие чувства, это где-то в районе сердца, он вам относится доверяет, любит, либо и что-то негативное, да, например, какое-то давление на солнечное сплетение. То есть он хочет проявить какую-то свою волю, либо он хочет вами манипулировать если какие-то моменты там допустим в голове да то есть какие-то мысли если что-то какая-то теплота в голове вы почувствуете то это что-то хорошее если какое-то давление то это однозначно говорит о каких-то манипулятивных действиях и в регрессе очень это классно можно прочувствовать и просканировать проанализировать на основании своих чувств, то, что я говорила, ясно чувствование, ясно слышание, яснослышание, да, органы слуха, то есть вы можете это услышать. Ну, например, там в голове да, нет, но это не шизофрения, это вы к себе прислушиваетесь, да, и определенный ответ вам просто приходит. Либо есть такое ощущение: я знаю, я не знаю, логически это не объясняется, но я знаю, что это так может быть. Но откуда я знаю, я могу проверить. Проверить это то, что в интернете, да, в, в, в соцсетях, либо какой-то вопрос там, в книжке, неважно, но те вопросы, которые вы можете себе задать внутренние, да, благодаря регрессу прокачиваются ваши э, чувства, прокачивается, э, как говорится, э, третий глаз. То есть связь с космосом идет через третий глаз. Соответственно, вы получаете те знания, которые разархивируются, и вы можете их понять, осознать через какое-то определенное время. Здравствуйте. Смотрите, по Таро на следующей неделе, в среду 18.00. Угу. Приходите, а сегодня вы можете вопросы задать по регрессу. Как я сейчас отвечаю, что как можно прокачать свои чувства, чтобы понять, что ко мне какой-либо человек чувствует, чтобы я могла, мог сам это всегда проверять через себя, через свое тело, через свои ощущения. И либо как, визуализация, да, через зрение, через слух, через нюх. Даже через нюх вы можете почувствовать какой-то, например, запах приятный. То есть задали себе вопрос, да, после регресса, когда вы прокачали свои чувства благодаря регрессу и определенным техникам регресса. Приятный запах, значит что-то положительное. Если какой-то отрицательный запах, соответственно, что-то нехорошее. То есть какие-то отрицания, либо какое-то непринятие. То есть все-все-все можно в регрессе узнать. И с другой стороны, доверие. Очень хорошо прокачивается доверие к себе, к себе через регресс. Либо... Какие-то блоки, да? Какие какая-то неуверенность в себе. Почему, почему я не верю своим ощущениям и пытаюсь переспросить у кого-то или получить где-то ответ, ответ извне? На самом деле мы все, все знаем о всех. Есть такое понятие, как хроники Акаши, да, там есть информация для психи, она открыта, но, конечно, к этому нужно тоже приходить через свое сверхчувствование. Сверхчувствование может иметь любой человек, если он их прокачивает. И как раз сверхчувствительность можно прокачать через регресс. Очень даже хорошо прочистить себя прочистить свои энергетические каналы, которые дадут вам возможность прочувствовать все, что бы вы не пожелали. Вот. Надеюсь, я ответила на вот этот вот вопрос, который по регрессу был задан. Итак, относительно родителей и детей. Как раз вот я говорю о том, что родители могут это сделать через регресс, решить вопросы, допустим, если ребенок болеет, да, и, например, вы не знаете, откуда эта болезнь, почему она возникла, ни с того, ни с сего, уже все припробовали, все при... там и такую методику пробовали, и такую методику пробовали лечения, а ничего не получается. И вот с помощью регресса можно понять и увидеть, прочувствовать, что же поможет, потому что это может быть, да, задача души, да, какой-то определенный урок душа получает. Но, как правило, до 10 лет урок получает родитель. То есть договариваться на определенном уровне души, что нужно какой-то урок пройти. И, соответственно, здесь нужно прорабатывать даже больше себя, как родитель, и ребенок в этом помогает. Потому что очень часто задают вопрос: вот ребенок только родился и сразу, например, болеет, да? либо немножко прожил и все. То есть это все равно задача и опыт души. Возможно, эта душа пришла для того, чтобы получить последний опыт на Земле, да, и дальше воплощаться в каких-то других вселенных, либо на других планетах. И э, ей достаточно воплотиться, немножко побыть на Земле и сразу же уйти. Этот момент тоже может быть. Либо договариваются родители между собой, э, чтобы пройти какой-то урок, э, как толкнуть толчок. Э, Ребенок делает толчок. Не, да да для людей это в таком мирском понимании это негатив, это боль, это потеря. это очень серьезно. но на духовном уровне там совсем по-другому все происходит и мы сюда приходим получать свои определенные уроки. У каждого он свой и регресс дает понимание как пройти этот урок, что для этого нужно сделать. Как, ну, я бы не сказала соломку подложить, а как более гармонично пройти свой урок, то есть с меньшими затратами, потому что если душа не проходит урок, то наставники высшие, я, знаете, как дают пинок под зад. А дают пену под зад, это всегда болезненно, это всегда через боль, потому что мы живем в материальном мире, и только через боль можно понять, развиться, принять. Даже вот, смотрите, те люди, которые живут там монахи, либо люди, которые духовно развиваются, они живут в каких-то аскезах либо в каких-то моментах что-то в себе переделывают, ну, например, живут как здоровый образ жизни, да? либо отказываются, например, от мяса, как веганы, да? либо как йоги, например, встают, ну, это может быть любой человек сделать, если по желанию, на гости, да? либо там ходят по раскаленных камнях. Это все говорит о том, что через какие-то болезненные, то есть через боль. Но они тренируют свое тело, как спортсмен тренирует свое тело. Да? Это не выходит, знаете, как говорят, через ну, легко. Если ты тренируешься и тебе легко, это говорит о том, что твои мышцы привыкли и все, ты не растешь, мышцы твои не растут. Поэтому нужно какие-то усилия еще дополнительно придавать. Вот поэтому и говорят, что в материальном мире мы все познаем и растем через боль. Но количество этой боли зависит от самого человека, от его осознанности. Так вот, для того, чтобы понять, что же с вашим ребенком, да, как лучше э взаимодействовать с детьми, потому что как таковых, как таковых институтов, университетов, школ родительских нету. И родители учатся на своем опыте, но еще могут быть на опыте своих мам, пап, дедушек, бабушек, то есть на своем роде. Но тоже у в роду может быть разные опыт. Кому-то э, там в угол ставили, кого-то били, кого-то наказывали, кого-то кричали и так далее. Это травмирующие э, конкретные события, которые ни к чему хорошему не приведут. Поэтому я и говорю о том, что для того, чтобы понять, какой вы родитель, как воспитывать своего ребенка, регресс очень круто, классно может в этом помочь. И даже проработав себя, вы уже увидите результат. Очень серьезный результат. У меня были такие моменты, что клиенты, которые не могли найти общий язык с ребенком, а пошли в регресс, пообщались с ребенком, с высшим я и ребенка, поняли проблему, прочувствовали ребенка, что как, прочувствовали, как нужно самим да, себя повести, увидели сценарий, который в жизни проигрывается и поняли, что нужно делать. И уже до, после регресса, уже ребенок себя по-другому начинает вести. Здравствуйте, сегодня, сегодня вопросы по регрессу. То есть я отвечаю на вопросы по регрессу бесплатно. Смотрите, на следующей неделе по картам Таро в среду на 18.00 я буду отвечать вам на вопросы по картам. Вот, так что э, вот в таком плане очень хорошо регресс помогает. То есть, знаете, это как э, помогает душе проснуться, налаживает регресс, налаживает связь между э, душой, телом э, и духовным миром. Потому что, как правило, мы сюда приходим, да, у нас память, ну, я бы не сказала, что стерта, а закрыта, да, душа как бы забыла, ну, забыла, и что она, кто она, где она была, и так далее. И когда вы заходите в регресс, в регресс, вы можете это посмотреть. Задавайте вопросы по регрессу. Вот те вопросы, которые сейчас вы мне пишете в чате, вы их копируете и задавайте на следующей неделе в среду. Я буду отвечать на эти вопросы. Вот, потому что понять, почему страдает, что чувствует. Смотрите, регресс это сеанс, это регрессивный гипноз в которой вводит регрессолог клиента по запросу, чтобы понять, что я хочу в жизни, например, да, какая моя миссия, либо избавиться от страхов, от фобий, в состоянии расслабленности, можно так сказать, в трансовом состоянии и по определенному алгоритму, и регресс помогает избавиться от зависимости, от, как я уже сказала, фобий, страхов, понять предназначение своей жизни, миссию своей жизни, либо разобраться, например, в каких-то финансовых вопросах, да, какой-то затык, либо, например, я не могу нет, нет, это не делается в прямом эфире. Это я просто сейчас рассказываю, как может быть. Ко мне можно записаться на консультацию. Есть предконсультация, где мы определяем запрос, она безоплатная. Мы договариваемся о сеансе. Сеанс сам проходит от полтора до двух с половиной часов. И по сеансу, как правило, онлайн. Для этого нужен интернет. Желательно наушники, удобные кресла, либо диван для того, чтобы вы спокойно себя чувствовали, чтобы рядышком в это время никого не было, да, и мы в онлайн эфире, я вас веду, и мы работаем с вашим запросом. Вот так вот это все происходит. В принципе, это может быть по скайпу, то есть по любой видеосвязи. Это может быть по соцсетям. Вот так вот происходит сам регресс. И очень классные результаты получаются, потому что, как я уже говорила, классные результаты получаются с родителями. Дети, знаете, как уже к психологу сколько раз ребенка водила, он все равно вот так вот делает, ничего не хочет. То вот одного достаточно регресса. Да, можно записаться на регресс. Смотрите, Сейчас я вам оставлю. Угу. Либо написать мне можно в соцсеть, в личку, либо на e-mail. Сейчас я напишу e-mail. Так, вот сюда можно будет написать. И мы с вами договоримся о предварительной консультации и потом о самом сеансе. Так вот, я бы так сказала, где-то вот, вот как минимум 10 сеансов в психологии, да, психотерапии заменяет один сеанс регресса. Почему? Потому что клиент прочувствует, ну, чувствует да, телом. Если есть какие-то затыки и блоки на теле, а это, как правило, остается, знаете, какой-то либо страх, либо зажим. И человек говорит, да вот я побывал, это я говорю даже на своих примерах, как, у, как психолог, да, что уже эту методику попробовали, и эту арт-терапию, там, когнитивные методы и так далее, а проработали, человек понял, да, я проработал, а потом снова что-то вот приходит, знаете, как вот такая планка, которая говорит о том, что не прошу, потому что на телеске это осталось, а вот регресс очень классно это прорабатывает, это, знаете, как вот эту программу, которая залезла в подсознание, которая сидит на телесном уровне, то есть в теле, да, какой-то блок конкретный. Трансформирует регресс и перерабатывает в более гармоничные состояния. Но это нужно прочувствовать, побыть в регрессе, чтобы вы поняли, что это такое. Ну, однозначно работает. То есть как минимум 10 сеансов психотерапии занимает один сеанс регресса. Очень эффективный. Вот все, что я хотела сегодня как бы сказать, да, больше именно по детям, по родителям, то есть очень классные техники, которые помогают найти взаимопонимание с детьми. Особенно, когда они маленькие, да, ты, или когда они говорят, ты не понимаешь, почему так происходит. И регресс помогает в этом разобраться родителям. И при этом еще идут изменения как родителей, да, так и ребенка. Благодарю за внимание. С вами была Елена Лобковская, регрессолог-психолог. Приходите ко мне на сеансы, и мы с вами проработаем. Да, благодарю. И мы с вами проработаем тот запрос, который важен для вас сейчас и здесь.